С кем ты сейчас разговариваешь? Кто, по-твоему, перед тобой? Ты знаешь, сколько я зарабатываю в год? Да даже если тебе скажу, ты не поверишь. Знаешь, что случится, если я вдруг перестану ходить на работу? Предприятие, достаточно крупное, чтобы иметь листинг в NASDAQ, всплывет брюхом вверх, исчезнет. Оно не сможет существовать без меня. Нет, ты определенно не представляешь, с кем разговариваешь, так что позволь тебя просветить. Я не в опасности, Скайлер. Я и есть опасность. Парень открыл дверь, и его застрелили, и ты подумала, что со мной случится то же самое? Нет. Это я стучу в двери.